Привет всем подписчикам и гостям канала. Сегодня решил записать такой видеоролик про данную рабочую лошадку. Тема пойдет нашего разговора о строительных пылесосах. На данном примере это будет пылесос фирмы Dexter. Именно строительный пылесос. Такой вот он, видите, у меня грязный, но, повторюсь, рабочая лошадка. Выручает просто очень сильно. Недавно выкладывал ролик обзора перфоратора данной фирмы. Повторюсь, этот инструмент можно купить только в Leroy Merlin, это их торговая марка. Продается он только там. Инструмент как бы из сегмента бюджетного, как бы стоит дешевле своих аналогов, характеристики, в принципе, инструмента очень хорошие. Сейчас расскажу, почему выбор пал именно на этот пылесос, его характеристики, рассмотрим его комплектацию, ну и свой как бы отзыв, да, об этом инструменте. Пылесос идет этот на 30 литров, то есть бак у него металлический, как бы используется он для сбора строительного мусора, можно использовать для сбора воды небольшого количества. Используется он как с мешками, так и можно мусор собирать напрямую в бак. Есть у него вот эта вот красная крышечка, это у него отверстие для слива воды. То есть если вы собираете воду, где-то вы что-то пролили, либо вы делали какую-то влажную уборку, видите, мусор, вы откручиваете это отверстие и просто удобно сливаете воду. Сейчас расскажу про комплектацию сразу. То есть в комплекте идет сам пылесос, соответственно, он идет с розеткой, то есть это идет, вот у него розеточка, то есть розетка идет для подключения электроинструмента. Если вы работаете, допустим, с перфоратором, с циркулярной пилой, очень удобно, вы можете подключить напрямую сюда инструмент, перевести пылесос во второе положение, и при включении инструмента у вас, соответственно, включится пылесос. И после того, как вы выключили инструмент, через 5 секунд примерно он выключается. То есть, чтобы засосать именно весь мусор полностью, да, чтобы он не оставался в шланге, у него сделана такая функция. В первом положении просто работает на всасывание. По комплектации у нас идет шланг. Шланг идет 2-метровый. Идет у нас щетка. Сначала давайте удлинитель идет. Удлинитель идет вот такой вот из нержавейки. В чем большой плюс? Удлинитель идет телескопический. Сейчас одной рукой неудобно. Сейчас я раздвину его и вам покажу. Вот так он выглядит в раздвинутом положении. У него здесь есть клавиша, при отжатии которой как бы у нас удлинитель выдвигается и раскладывается. Очень удобно. То есть многие строительные пылесосы выполнены просто соединение через пластиковые шланги. Просто пластиковые такие удлинители. Они просто вставляются один в один. Здесь же выполнено в виде телескопички. В принципе, есть плюсы, есть минусы. Просто нужно, чтобы он корректно работал, нужно всегда держать, в принципе, в чистоте. Весь инструмент нужно держать в чистоте всегда. Если вы как бы любите инструмент и у вас все должно быть чистое, тогда он будет работать корректно. Так, конечно, если за ним не ухаживать, он здесь будет забиваться грязью, будет как бы проблематично выдвигать. Дальше у нас идет обычная щетка. Такая вот она не сильно большая. Такая вот щетка. Идет сам, в принципе, держатель с регулировкой потока воздуха. То есть здесь вы можете, как на бытовых пылесосах, можете открыть задвижку и чуть уменьшить силу всасывания. Идет щетка вот такая вот круглая. И еще у него в комплекте есть щетка, насадка щелевая. Такого вот плана. Дальше у него в комплекте поставляется он с фильтром. Сейчас открою, покажу. И идет в комплекте один мешок. По использованию. Пылесос, повторюсь, можно использовать для сбора мусора прямо в бак, либо в мешок. В бак мы собираем либо какой-то крупный мусор строительный, там листья, куски всякие, там штукатурки, шпаклевки, весь крупный строительный мусор. В принципе, опилки, стружку можно собирать напрямую в бак.
Потом вы просто из бака все высыпали, фильтр обслужили, почистили или выбили и поставили все на место, работайте дальше. Если вы используете этот пылесос для сбора шпаклевочной пыли, штукатурной пыли, по заявлениям, опять же, производителя, рекомендуется использовать обязательно с мешком дополнительно. Потому что шпаклевочная штукатурная пыль имеет очень мелкую дисперсию, соответственно, мешок задерживает не всю пыль, и часть, так же как и фильтр, и часть может проникать в двигатель, после чего, вследствие чего двигатель может выйти из строя, сгореть. Поэтому рекомендуют использовать с мешком. Также по мешкам, у них есть два вида мешков. Мешки есть тканые, есть бумажные. Для сбора пыли, как это ни странно, лучше использовать мелкой пыли, лучше использовать бумажные мешки. Они лучше удерживают пыль мелкую. Тканые мешки, они более прочные, то есть их даже по заявлению можно использовать несколько раз, если аккуратно вытряхнуть мусор. Но они имеют большую, как бы сказать, ячейку, да, и пыль строительная лучше проникает через него, соответственно, больше загрязняет фильтр и может навредить пылесосу. Охлаждение пылесоса идет входящим воздухом. Здесь у него нет дополнительных никаких отверстий на моторе. Допустим, у фирмы Керхер есть дополнительное охлаждение сбоку пылесоса. Здесь идет охлаждение напрямую через всасывающий шланг. То есть потоком воздуха вместе, который заходит и с мусором нашим, охлаждается двигатель, и потом часть воздуха, вернее воздух выходит через заднее отверстие. Также этот пылесос может выдувать воздух. То есть можно использовать его для обдува. То есть что-то продуть, сдуть листву. Раньше кто-то красил, да, подобными пылесосами. То есть просто шланг переставляем с переднего отверстия вот сюда на заднее, и он используется как для обдува. Такой момент. Эти пылесосы идут именно строительные. Не рекомендуется их использовать в бытовых целях, то есть как бытовой пылесос. Основной нюанс почему? Потому что здесь нет фильтра, так называемого HEPA-фильтра, который стоит на бытовых пылесосах на выходе воздуха. Здесь воздух будет напрямую просто выходить на улицу. Ну, для примера, то есть вы собираете дома, пылесосите там пыль, да, как дома она получается, бытовая пыль, да, мелкая. Да, он всасывает, но часть этого воздуха вместе с пылью будет выходить через заднее отверстие, которое находится сзади пылесоса. И получается, вы будете собирать пыль, и тут же пылесос будет часть ее выбрасывать обратно. Потому что нет фильтра, который стоит на бытовых, как вы могли видеть, на всех бытовых пылесосах сзади, либо внутри, после мотора, у разных там моделей по-разному стоит фильтр, который не допускает именно выхода пыли обратно с воздухом, который идет для охлаждения двигателя. Здесь такого нет, это идут именно строительные пылесосы, поэтому для бытовых целей они не рекомендуются. Также у него он идет с повышенным шумом, то есть он довольно шумно работает. Сейчас я открою, покажу. Этот пылесос уже как бы давно используется. Он идет вот на вот таких вот защелках, то есть мы отжимаем аккуратно и вставляем. Вот такой вот у него идет в комплекте фильтр. Видите, сейчас весь грязный. То есть фильтр сейчас грязный. Все надо почистить. Стоит он таким образом. Сейчас попытаюсь снять, показать вам внутреннюю часть, чтобы было понятно, как фильтр работает. То есть вот он фильтр, внутри, видите, все чистое. Вот это вот пыль нападала, которую просто, потому что я сейчас вот сбивал фильтр. Внутри фильтр, в принципе, чистый. Его нужно просто грамотно каждый раз чистить. То есть вы поработали, не поленитесь, вытащите мотор, снимите фильтр, хорошо его выбейте, он бумажный, его мыть нельзя. Нужно просто хорошо выбить. Можно также поставить на выдув пылесоса, продуть, если есть компрессор, лучше компрессором продуть, и поставили обратно. Фильтр при грамотном использовании, при правильном обслуживании, в принципе, прослужит долго. Фильтры все и мешки, в принципе, продаются отдельно, не проблема его заменить. Также есть фильтр
Лучшего качества этот идет бумажный, он стоит подешевле, есть подороже фильтр тканный, как бы он более долговечный. Если вы используете именно этот пылесос для сбора воды, вам нужно использовать, вы этот фильтр снимаете обязательно. Этот фильтр снимается, в комплекте идет, сейчас просто не знаю, где, наверное, не найду, идет поролоновая такая, не знаю, сейчас посмотрим, может быть, где-то, не помню, где-то он у меня был. Вот он. Покажу вам. В комплекте идет вот такая вот поролоновая штучка. Вот это идет фильтр для сбора воды. Вы, получается, основной фильтр снимаете, который бумажный, и на его место просто натягиваете вот этот поролон. Он будет защищать мотор от попадания влаги, то есть брызг и всего остального. Единственный еще момент по поводу сбора воды. Здесь нет автоматического отключения при наполнении бака водой. Здесь идет, сейчас еще раз сниму, покажу. Слушай, что такая пьянка. Здесь у него идет поплавок. Здесь у него стоит поплавок. Вот, я его шевелю. То есть при мере попадания воды, в принципе, когда вода дойдет до этого места, поплавок поднимется и перекроет входное отверстие, да, через которое поступает воздух. И пылесос, соответственно, будет гудеть очень сильно. Этим вы сможете понять, что вода уже подошла, так сказать, к точке невозврата. И нужно очень быстро пылесос выключить, потому что, соответственно, вода попадет в мотор, скорее всего, ничего хорошего из этого не выйдет. Либо просто чаще это контролировать. Опять же, этот пылесос, он не идет там для откачивания воды из бассейнов или еще что-то, это просто для сбора. Вот вы, допустим, помыли после работы плитку, да, вот вы вложили плитку, отмыли ее, там осталась вода, вы это взяли, этим пылесосом собрали. Либо что-то пролилось, можно им собрать воду. Дальше. Здесь вот мы поставили, сначала не ставили в принципе, но когда идет именно штроба, идет какие-то резко плитки, в принципе, мы изначально, говорю, мы не ставили, просто работали на фильтре, мешок даже не ставили, все собирали в бак. Я потом проверял, после кирпича никакой пыли на моторе не было, все, фильтр справлялся, в принципе. Но лучше, говорю, как рекомендует производитель, использовать с мешком, это будет более надежно, пылесос дольше прослужит. Но единственный момент, то, что мешки все-таки одноразовые и как бы их придется покупать. Такой вот он ставится, мешок ставится, он просто на растру подевается. Здесь идет вот такая картонная проставка и силиконовое кольцо. И получается, вы просто одели, вот этот именно мешок, он удерживает большую часть пыли. Пыль остается там, соответственно, она не вылетает обратно в помещение. Просто когда вы штробите, да, либо подрезаете кафель, не хочется дышать всей этой пылью. И вот мы поставили мешок, просто чтобы эта пыль не вылетала обратно. Так, в принципе, мотор справляется, либо этот фильтр. Просто потом мешок выкинули, поставили новый, работайте дальше. В принципе, мешки на Dexter стоят подешевле, чем на тот же Керхер. Потому что, как его прямой конкурент, это идет Керхер VD3. Мешки там стоят, конечно, подороже. Но, опять же, мешки там, по-моему, на мой взгляд, более лучшего качества. Более такие они крепкие. Потом, когда все обслужили, поставили голову пылесоса обратно, защелкнули. Единственный момент, аккуратно вот с этими застежками, потому что все-таки они пластиковые, при правильном использовании, я думаю, также они прослужат долго. Главное с инструментом обращаться с любовью. Я думаю, все мастера, кто себя уважает, в принципе, не видел мастеров именно, которые плохо обращаются с своим инструментом. Значит, это не мастер. Потому что это инструмент, который кормит мастера, за который мастер платит свои деньги за ремонт, за покупку, поэтому все стараются с инструментом обходиться бережно. Есть у него крепление для шланга, что удобно, можно шланг наматывать. Есть крепление для провода, то есть здесь идет вот такой крючок, и снизу здесь выполнен вот такого плана крюк. То есть здесь можно аккуратно намотать провод, все будет храниться удобно. На колесах имеются проставки для установки навесного оборудования, то есть можно здесь хранить все эти щетки,
штанги, все будет удобно и компактно. Рукоятка для переноски. Единственный момент, вот этой клавишей, по отзывам, как бы с ней нужно обращаться тоже аккуратно, потому что больше всего страдает она. Что мы всегда, как мы там поработали, нам отключить, мы все резко вот таким образом все делаем, где-то кто-то там тут же штанга, да, по ней там бьет, выключает. Нужно просто аккуратно, ребят, инструмент будет служить. Он идет на колесах, то, что тоже удобно. Можно его перекатывать по всему помещению. То есть передние колеса у него как бы вращаются вокруг своей оси, задние у него просто прямые. Гарантия этого пылесоса 2 года. Мощность у него получается 1500 Вт. Сила всасывания у него 17 килопаскаль. То есть это разряжение на входе. Когда покупали, тестили, не знаю, в Леруа стоит такая, может кто-то заходил, видел, не знаю, в нашем районе как бы есть такой стенд у них. Стоит такая, как бы, не знаю, как объяснить. Получается, внизу стоит емкость с водой, а из нее выходит такая колба большая, высокая, примерно 1,5 метра, наверное, если не больше, наверное, около 2 метров высотой. И туда налита вода. И сверху, получается, в эту колбу вставлен пылесос. И при включении, получается, создается разряжение, и вода силой всасывания поднимается наверх. И можно, в принципе, потестить мощности пылесоса. И вот мы сравнивали VD3 премиум Керхер и Dexter. В принципе, Dexter, сила всасывания абсолютно идентичная, как у Керхера VD3. Абсолютно на одном уровне была жидкость. Брали пылесосы, которые послабее. В линейке Dexter есть также пылесос, этот идет на 1400, на 1,5 киловатта, есть еще на 1400. И он поменьше, он идет на 20 литров, этот идет на 30 литров, и там еще, по-моему, там нет розетки, да. У него сила всасывания меньше, заметно. Так же, как и у VD2 Керхера. Вот VD3 и Dexter 30 литров, они идентичны по силе всасывания. Единственная цена этого пылесоса была 5200. У Керхера цена была 6, ну, короче говоря, 7000. Ну, я почитал отзывы, посмотрел видео, как бы я решил, что для моих целей, как бы, ну, я не хочу переплачивать эти деньги. На Керхер плюс дороже оснастка, то есть мешки там практически чуть ли не в 2 раза дороже, фильтр то же самое. Ну, Керхер, конечно, думаю, понадежнее инструмент все-таки, но не знаю. Мой выбор пал на Dexter. На данный момент я ни о чем не жалею. Как бы инструмент работает, свои обязанности выполняет на 100%. Что еще нужно от инструмента? Вот такой вот получился, ребят, обзор. Ссылочку оставлю в описании, кому будет интересно. Если есть какие-то вопросы, спрашивайте, отвечу по эксплуатации, по обслуживанию, как бы свои какие-то отзывы, да. Всем пока, спасибо за просмотр, ставьте лайки, не забывайте нажать колокольчик, будет еще много видео интересных, буду снимать обзорчики по инструменту, распаковочки у нас будут в ближайшее время, опять же по машинке, возможно, что-то будет интересное. Все, ребят, всем пока, спасибо за просмотр, до новых встреч.